Симон и Васишин. Счастливые люди. Верными могут быть только счастливые. Верны только от слова веровать. В Господе люди всегда красивые, а иное не надо и пробовать. Все важные фразы должны быть тихими. Все фото с родными всегда нерезкие. Самые странные люди всегда великие. А причины для счастья всегда невеские. Кто ненужных вычеркнул, те свободные. Нужно отпускать, с кем вы слишком разные. Ведь если настроение не новогоднее, значит, точно не с теми празднуешь. Все важные встречи всегда случайные. Самые верные подданные – предатели. Веселые клоуны всегда печальные. А упрямые скептики – все мечтатели. Любимые песни – хриплым голосом. Все стихи любимые – неизвестные. Все наглые люди – всегда ничтожество. А все близкие люди – всегда не местные. Даже если сейчас иначе, ты верь, мы сбудемся. Если уж менять, так всю жизнь по-новому. То, что самое важное, в рождении трудится. А гениальные мысли всегда бредовые. Верными могут быть только счастливые. Верные только от слова веровать. В Господе люди всегда красивые, а иное не надо и пробовать. Читала Валентина Мельникова.